Сегодня старый ясень сам не свой. Сегодня старый ясень сам не свой. Как будто страшный сон его тревожит. Ветвями машет, шевелит листвой. А почему? Никто сказать не может. И листья легкие в раздоре между собой, и ветви гнутые скрипят, друг с другом споря. Шумящий ясень чувствует прибой воздушного, невидимого моря.